Приветствую, друзья мои, зрители моего канала и те, кто первый раз смотрит мое видео. Всех приветствую. Тут просили меня, подскажи, говорит, даже может, сними видео, как снять обшивку, дверную обшивку, или по-другому еще ее как-то называют, дверная карта, как ее снять. И подскажи, говорит, пожалуйста, говорит, вот у меня боковые стекла, вот эти боковые стекла, я их, когда спускаю или поднимаю, происходит скрип. Скрип происходит вот из-за этой резинки, получается. Давайте рассмотрим мы это полностью. Ну, давайте я начну с водительского. Водительское сниму, потому что водительское много здесь этих идут. Видите, всяких кнопок много, чтобы вам было понятно. Первоначально тут эта карта держится на двух болтах, которые фиксируют ее. Одна вот здесь она находится. Вот она. Одна тут, а другая вот она. Видите, вот здесь сверху есть специальный, как бы, чтобы подлезть. А ну, держи, давай-ка. Следующее действие мы что делаем? Так, это не видно. Вот тут вот. Камера держится на клипсах. Вот здесь снизу, вот тут снизу, вы нащупаете, такой как бы и выемка будет, куда можно будет пальцами залезть. Вот эту часть здесь аккуратненько отверточкой. Вот так вот. Все. Все, мы сняли дверную карту. Сейчас дальнейшее что делаем мы? Так как-то она снималась. Сейчас паузу нажми как бы. Угу. Вот тут сними. Вот здесь вот она зашелка есть. Ее нажимаете, зашелку. И вот они вышли. Здесь вот тут есть зашелка и зашелка. Вот так. Все. Дверную карту мы сняли. Дальше рассмотрим ваш вариант. Снимаем эту резинку. Тут, может быть, но здесь так особо нету. Тут вы видите этот войлок. Типа бархат. Покрытый он. Но желательно, если он тоже бывает грязный у вас, помойте его. А ну, переходим на другую сторону. И вот тут так.
Блин, я это... Короче, чтобы стекло спустить, надо было это все датчик опять вот эти нижние подсоединить. Вот эти два датчика. И другая военная техника. Ожидается, что в параде Победы в Каспийске в этом году примут участие порядка 1500. Дай-ка. И вот вы увидите, какая грязь. Ну, как бы вам так снять, чтобы было вам четко видно. Видите, какая грязь здесь. Даже у меня у самого, но у меня скрипов нету, но грязь. Вам, прежде чем вам нужно будет ее, вот так как я сделал, разобрать. А ну держи-ка, Абдул, дай-ка. Что вот эту резинку снять, вот эту, вот здесь, вот тут на двери один болтик, его откручиваете, и он получается вот оттягивается, оно. Давай-ка. Вот так, вот и вот. Все. Снимай. Видите, какая грязь. Какое состояние у щеток. Первоначально, братец, вот так вытащи, почисти ее. Дай-ка я тряпочку хотя бы не пройдусь. Короче, тряпку не нашли, вот губочка. Вот так хотя бы ее почистить. Все, пока не снимай. Давай. Вот сколько у нас здесь мусора получается. Вот вы видите. Но у меня они не скрипели. Ну раз я ее вскрыл. И теперь думаю все вот так почистить. А ну, конечный результат давай сюда. Вот какой мусор у нас в конечном результате. Вот мы почистили ее. Ну, если есть возможность, ее лучше помыть. Но у меня как воды рядом нигде нету, даже хотите верьте, баклажки нету. Ну давайте ее ставим обратно на место. Все так же. Вот так. И сюда просовываем мы. Там сними, чтобы туда затолкать ее. Закроем дверцу. Вот так. Ну, чуть-чуть неправильно засунул. Вот так. Видите, вот здесь вот это торчит. И вот тут дырочка. Она должна туда залезть. Это ее паз, как бы такое сказать. Чуть сильно затолкал туда. Так. Вот. Все, посадили мы. Вот он, этот саморез. Вот его гнездо. Сильно не надо ее затягивать, вы сорвете резьбу. Как я говорю всегда в видео,
Используйте исходящий режим у нее. Одеваем обратно обшивку, все на место. Вот эти пазы, они сюда же вот так заходят и защелкиваются. Все. Это большая маму. Или мама в папу, папа в маму. Все, только дальнейшее, что? Основную накидывается она сверху. Обратно сажаем ее на клипсы. Все, она сидит на клипсах. Вот эту резинку, видите, здесь бархат такой нежный. Но это внутренняя сторона, она такой грязной не бывает. Но все равно так, раз вы уже разобрали, для себя ее стряхните. Текс. Так же она будет. Сейчас уже гадаю. Погодь, паузу нужно. Нам пришлось обратно обшивку снять. Вот эта резинка, она первоначально она одевается. Я чуть запутался. Пришлось опять обшивку снимать. Вначале ее одеваете, потом уже сверху на нее накидываете обшивку. А то я думаю, что-то обшивка не защелкивалась. Что-то гладко пошла она. Все. И загоняйте ее обратно. Ой. Братец, я чуть не забыл. Вот мы это сняли, почистили резинки, это все. Прежде чем ее обратно собирать, ты проверь, поставь ее на место, подними, опусти стекло, посмотри, если царапать, не царапать. Если она не будет царапать, если все идеально будет у тебя, значит можешь смело собирать ее, имеется в виду обшивку, дальше больше ничего. А если она у тебя будет продолжать царапать, тут бывают резинки, тут вот ты увидел песок, грязь, тут что только нету, она с годами, с мойки, с дождей, с этого собирается, она там, это как мусорохранилище получается песка. Ты возьми вот этот бархат, как я тебе показывал, вот на эти места наклей бархат. Потому что она бывает, резинка тоже со временем, после песков, после этой грязи, все, она бывает сама тоже расцарапанная, сама все это. Наклей туда бархат, и у тебя будет стекло идеально закрываться, открываться. Так что все, мы уже закончили. Здесь вот тоже вот сюда один болт сюда и один болт вот сюда. Сейчас закрутим мы по-быстрому. И это ее одеть. Вот тут вот снизу есть, видите, и там ямочка. Дай-ка. Тут у нее вот эти торчат, которые один сюда, на эти саморезы она заходит. И вот тут один тоже здесь остался у нас. Мы его сюда вернем обратно. Вот.
Все. Она тут собрана. Спасибо моим зрителям, подписчикам моим, за которые вы задаете вопросы. Что вам непонятно, я еще раз прошу вас, пишите, спрашивайте. Все, что я знаю по этой машине, я ее уже, эту машину вдоль и поперек разобрал, собрал. Все расскажу, все, что можно, помогу. То, что я сделал, имеется в виду. Спасибо вам. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайки. Спасибо большое.